В студії обозріватель Лайф Андрій Глухенький. Ми говоримо з паном Валентином Кімом, психологом, експертом невербальної е, комунікації, про е, таку дуже цікаву річ. Ми не так давно з вами розглядали е, світових лідерів uh -huh. і е, їх, так би мовити, жести, міміку, про що свідчать їхні вчинки, що, можливо, вони і не хотіли би фішувати. А зараз, і про власне, ми свого часу говорили про українських лідерів політичних і діячів. А зараз хотіли би поговорити про таких людей, які так чи інакше не сходять шпальт наших сайтів і наших газет, хоча для нас вони явно очевидні, м'яко кажучи, антигерої. Тобто ми будемо говорити про лідерів бойовиків, терористів проросійських, які зараз очолюють певні там утворення, що на окупованих територіях Донбасу, що на окупованій території півострова Крим, і людей, які причетні до тих процесів, які відбувались, тому відразу хотілося би поговорити про ну, перших двох ватажків, так це ось. Візьмемо бика за рога Захарченко. Захарченко персонаж доволі яскравий. Тобто він дуже часто намагається вдаватись до яких дуже експресивних моментів, але при цьому ну, викликає нас дуже багато жартів з свого приводу. Що можна сказати взагалі по ньому? Ну я за Захарченко наблюдаю чим то з перших моментів його появлення в медійному пространстві. У нас сформировалось четкое мнение, что человек неуравновешенный, не сдержанный, что человек там, пьющий, вплоть до этого, говорят. Хочу сказать, человек непростой. А это однозначно непростой. Выскочил на поверхность, опять же, не случайно. Безусловно, что его выбрали и утвердили в Кремле, это абсолютно не самостоятельная фигура, это безусловно. Но, тем не менее, он не настолько прост, насколько может показаться на первый взгляд. Захарченко не трус. Вот, его нельзя назвать каким-то там глубоким мыслителем, он просто администратор, он исполнитель, с минимумом собственных каких-то вот мнений, но с идеологией. То есть человек реально воспитанный э, в коммунистической идеологии. Такой, вот вы, вы знаете, вот я когда его изучаю, мне очень часто приходит на память э, образ какого-то такого секретаря порткома, э, какого-то колхоза в первые годы становления советской власти. Вот этот типаж был очень хорошо пропиарен, очень хорошо прописан, раскручен. Мы были свидетелями таких образов во многих нашумевших советских фильмах. Там, не знаю, «Тихий дон», поднятая целина, подпольный обком действует. Ну, вот такой вот типаж героя, который пришел, способен рубить шашкой, способен, когда нужно, принимать взвешенные решения, но в первую очередь это полевой командир, временно находящийся на гражданской должности. Вот Захарченко это вот такой вот типаж. То есть изначально, по его поведению, можно сказать, что закладно, еще он тимчасовый, так бы Он да. а, пришел, по символу навести порядок. Ну, если аналогии брать с тем, что вы говорили, там, построение фирмы, например, да, да, да. из войны вертается кто-то. Там, якобы... где нужно любой ценой победить в любом конкретном бою без стратегического прицела, нужны вот такие вот люди. Вот Захарченко, вот такой вот четкий типаж. Потому что, опять же, повторюсь, несмотря на тот негатив, который у нас к нему есть, и, безусловно, обоснованный, Захарченко не трус. Возможно, он не інтелектуал. Ну, власне, часто тиснуть на те, що я пам'ятаю епізоди, в тому числі коли він спілкувався з українським офіцером і там дуже яскраво відображали контраст, який був в поведінці українського офіцера. Українського офіцера і його, так, да, безусловно, прыгаючи з автоматом невміняємий чоловік. не очень не добавляет ему позитивных человеческих черт это безусловно но вот он такой он не сдержан он эмоционален он обладает взрывным характером это не стратег это тактик то есть вот он действует вот так вот исходя из сегодняшнего момента продумывание каких-либо операций ну скажем там не его сильная сторона он администратор он выполняет приказы его сфера деятельности это такой вот маленький кусочек области там где он должен вот -то рішення. Ну, тоді, uh, при всій очевидності, да, ну, тому що те, то, що ця людина поставлена конкретними людьми для виконання конкретних функцій, скажімо так, наскільки uh, стоїть, при тому, що ви говорите, вибуховий характер цього персонажа, uh, наскільки він підконтрольний, скажімо так, чи може він вийти за рамки, ну, зіткнутися з тими, що проявити врешті свою волю, а не тільки те, що йому розповідають. Ну, чому я це запитую? Тому що дуже багато ватажків uh, подібних йому вже uh, знаходяться трошки нижче. Да. Рівня земли и э, багато то говорю про те, что основная причина это їхня ну, не завжди подконтрольность э, спецслужбам и структурам России и тому начебто их просто ліквідували. ну я не думаю что э, неспособность быть под контролем является главной чертой отличительной да, которая отличает э, тех кто жив и тех кто уже нет вот. Некоторые фигуры сыграли свою роль, некоторые были действительно одиозные, не абсолютно не поэтому их устранили. Вот. И то, что Захарченко жив, не является доказательством того, что он абсолютно подконтролен. Он, наверняка, способен повести самостоятельную игру тогда, когда будет необходимо, когда запахнет жарен. Ну и к разумеется, я Да, да. Но пока мы видим, что он абсолютно полностью подконтролен, он играет исключительно по кремлевским. сценарієм, і в этом плані к нему пока претензії. Учитував, що він жив, да, к ньому пока претензій немає з кураторів, з сестрини кураторів. Да? А якщо говоримо про Плотницького, тобто то це був представник так званої ДНР, його аналог в Луганській області, його так би мовити, товариш по а, тероризму да. Плотницький. Що можна сказати про цю людину? По ну, Плотницкий, скажем так, это так, больше такой чиновничий типаж. То есть, если Захарченко администратор, но ну, такой военный администратор, да, то это абсолютно гражданский администратор. Какими-либо боевыми свершениями совершенно не отмечен. И судя по тем отзывам, которые идут с оккупированных территорий, вот если сравнивать с Захарченко и Плотницкого, то Захарченко это такой действительно секретарь парткома, э чекист, можно даже так сказать вот, плотницкий вот реально коррупционер потому что очень много идет информации о том что бизнес подминается за всеми распилами э, рейдерскими захватами стоят исключительно его люди то есть это человек который поставлен для того чтобы зарабатывать деньги если там например, задача днр сдерживать э, военное наступление украины и постоянно беспокоить ее какими то своими атаками да, то ЛНР это больше такая тыловая база, которая не должна вести активных боевых действий, задача которой это исключительно экономические инструменты. Вот. И в этом плане Плотницкий это человек, который больше вот, по типажу подходит именно к образу такого вот коррупционера, распильщика, рейдера. А властные особенности характера, скажем так, основные, если можно сказать, назвать таких рис, по которым по можно вызначать. Очень все сложно. Очень все. сложно составить объективную оценку ну, по той простой причине, да, что э, к нам попадает выверенная видеоинформация. Мы получаем те видеоролики, которые э, позволяют э, выпустить в эфир. И там, безусловно, этих лидеров и Плотницкого, и Захарченко показывают с очень позитивной стороны. Там, где они на каких-то ток-шоу Донецких или Луганских, там, где они проводят какие-то совещания и так далее, и тому подобное, то есть там, где их роль реально очень хорошо прописана и неплохо ими сыграна, вот. поэтому составить объективный психологический портрет сложно, очень сложно. Вот. Приблизительно можно сказать, что для Плотницкого характерна грубая модель поведения силовая. так же, как и для Захарченко, по большому счету, что это человек, который привык продавливать свое собственное мнение. Вот. Но учитывая, что он на своей должности находится достаточно давно и до сих пор жив, то есть он прекрасно понимает, в чьи ворота надо играть, по чьим правилам. А, власне, якщо ми говорили, що Захарченко може бути властива певна ідеологічно складова, ну, тобто він, принаймні, ну, там, вірить, чи, може, намагається вірити, що він там щось робить позитивне, то як щодо Плотницького? Плотницький, як-то так, во всякому випадку, в тех видеоматериалах, которые нам доступны, вот эта роль никак не прописана, то есть, там поднимаются экономические вопросы, там ну, относительно идеологии он высказывается весьма сдержанно. Ну, власне говорить про походження. если Захарченко так, или иначе, он проживал на Донбассе и до этого, и там принимал участие в бизнесе, пытался начебто где кто говорит, что охранником да, да, да. был, торговал крючками и так далее, то Плотнівський, будучи теж, ну, проживаючи тривалий час на Донбасі, сам родом ще нещодавно його батьки були на Західній Україні, власне, і проживали. І ось тут такий аспект, каже, що він... выправдовывался перед ними вдалым карьерным ростом и финансовым... Может быть, может быть. Это все пока только в сфере предположений. Понимаете, вот и Захарченко, и Плотницкий для Донбасса весьма типичные представители. Основная масса населения Донбасса – это люди, которые туда приехали по тем или иным причинам. Начиная с основания Юзовки, Джоном Юзом, когда необходимо было огромное количество рабочих рук, люди приезжали из разных концов Российской империи, продолжая с Советским Союзом, когда строили шахты Донбасса, химические предприятия, опять же, люди-то это были и беглые и крестьяне, и раскулаченные, и политические, и все кто угодно. Поэтому люди, которые приехали из Западной Украины, или из Сибири, или из Севера откуда-то, или из Средней Азии, это вполне естественная составляющая вот населения Украины. То, что эти люди чем-то занимались до войны непрофильным, это тоже весьма свойственно для Донбасса, потому что экономические связи в 90-х годах были многие разрушены, люди лишались работы, и необходимо было как-то выживать, крутиться. Поэтому частая смена видов деятельности – это, это норма. Поэтому то, что у Захарченко был там корочковый бизнес… І в трудовій книжці записано, що він працював охранником, це, це нормально. Ну, власне, про Плотницького варто нагадати, що він е, працював власне в інспекції в справах захисту прав споживачів до ну, того, як почалась власне, чиновник. окупація, да, і можливо, ця модель поведінки йому доволі близька. Он прекрасно розуміє да, всі внутрішні механізми, і поэтому он їх очень ефективно возглавляє. Росію в этом плані устраивається. Власне, якщо ми говоримо про людину, з якої з прізвища якої все почалось. есть Ігор Стрілков, тобто Гіркін, ну, стрілковцем, mm -hmm. псевдонім, да? ось зараз колеги його виведуть на екран. А, і, власне, що можна сказати про цього персонажа? Тому що свого часу він був головною фігурою, скажімо так, медіа подій з того боку, з боку бойовиків, з боку ворога. А, і з нього робили герої. Тобто, там, 300 спартанців, 300 гіркінців, да -да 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 -да. стрілков і тому подібні речі. З його зробили ікону, і він багато хто каже, що він вчасно покинув територію Донбасу. Безусловно, так. Да. Но когда мы говорим о лидерах вот этих вот организаций, этих формирований, нужно понимать, что это в основном баловни судьбы. Для того, чтобы не то чтобы стать, а для того, чтобы остаться политической фигурой, нужно обладать определенным набором врожденных качеств и приобретенных качеств. То есть нужны умения, нужны навыки, нужны кадровые отличия тебя от претендентов, то есть нужно уметь вырасти в какой-то сфере, год за годом осваивать какие-то направления. Ну а здесь мы видим, там, часто у нас говорят, да, что Игорь Гиркин, э, он ФСБшник, у него там есть какие-то должности, звания, пока официально я не слышал подтверждения этому. Я знаю только, что э, человек одиозный, человек идейный, со своими идеями восстановления Российской империи, вот, э, вот такой вот полевой командир. А из полевого командира очень сложно представить себе э, политическую фигуру. Вот если даже взять недавнюю историю, Советский Союз, Сталин не был эффективным командующим. Его военные операции во время гражданской войны заканчивались ничем. Но он был эффективным вот таким вот портократом. А представить себе Чапаева или Котовского в роли президента Советского Союза достаточно сложно. Потому что человек был эффективен в военных, в боевых условиях, а там, где необходимо перестроиться к мирной жизни, понять всю структуру политических хитросплетений, нужны совершенно другие навыки которые ну, во время гражданской войны не позволят тебе выжить. Вот Гиркин, он из первых, то есть вот, он полевой командир. Ну, то, то его, в принципе, присутствие на Донбассе стало, как минимум, ну, и для него самого, и для отточивающих на дуже зручно. Он часто говорит о том, что его захват Славянска, это исключительно его инициатива, и я анализировал его выступление по этому поводу, и я склонен этому верить. То есть в тот момент, когда он был в Крыму, помогал этой «Крымской весне», вот. У него был доступ к определенным ресурсам, к вооружению, к людям. И вполне возможно, что его инициатива была одобрена, но это была его инициатива. Ну, до речи, с его фигурой своего часу, нагадаю, был еще один персонаж, так называемый Безлер, Без, который очень яскраво себя позиционировал Там розстрілами, можливо, постановочними про це багато говорили. Да. Але при цьому він демонстрував жорсткість, постійно намагався демонструвати жорсткість. Потім втік втік Крим. Ну, суючи він там до сих пір сидить. Е, і наскільки він відповідає такому ж образу? Тобто, це з ж когорти людей, які намагалися щось зробити з самого початку, можливо, там наварили певні собі дивіденди, так скажімо, матеріалі в тому числі, і потім вчасно покинули територію, на відміну від деяких там. Ну вітіка стрілковий там плані гастралюр. То есть он россиянин, который приехал в ну Крым да, по зову сердца, как он это называет. Вот. Потом он предпринял такую ну, реально очень смелую акцию. Он захватил целый город. Он очень долго его удерживал. То, что это незаконно даже не обсуждается, но тем не менее, он эффективен был в этом плане. Что касается Безлера, Безлер долгое время прожил в Горловке. Он был там, известен в предпринимательских кругах не как какой-то сверхуспешный предприниматель, но просто как человек, который здесь крутится. Mm -hmm. Сам он выходит из России, поэтому говорят, что он ФСБшный агент, не исключая такой возможности. Но это не гастролер. Это человек, у которого был определенный план действий. Там, план Б, план С, в случае чего. И в нужный момент он к этому плану подключился. Его фигура, опять-таки, очень важна. Потому что если бы не его вмешательство в ситуацию в Горловке то э, горловка была бы на подконтрольной нам территории. Тобто, він Потому что да, людей, когда які... отходили войска Гиркина, Горловку практически оставили. Все убежали в Донецк. И вот исключительно воля Гиркина, ой, воля стрелку Безлера, Без я прошу прощения. А, да. То есть, э, человек, который поддерживал оккупацию. То есть, не то, что сприяла, а благодаря которому продолжается оккупация да, да, э, горловки на этот момент. У нас есть еще несколько персонажей э, в плане царев. Олег Царьов, дуже відомий, одіозний, його довго називали українським політиком, до тих пір, поки він не став там начебто очолювати Новоросію так звану. І що можна сказати про цю людину? Взагалі, про її... Він розповідав, що його готуються вбити, і багато що останніх інтерв'ю там були навіть в Криму контакти журналістів з ним він зараз там, здається, перебуває. Що можна говорити про цього персонажа? Він, так, до речі, і не став лідером Новоросії, тому що Новоросії, якому, знає, да. От В цьому плані він дуже схож з Губерєвим. Человек настолько случайный, что даже нет смысла его устранять. На Западе есть такой термин «полезный идиот». То есть это люди, политики, какие-то лидеры каких-то мнений общественных, которые полезны Кремлю. Вот. И Кремль на полную катушку использует какие-то их собственные идеологические установки, которые даже не нужно внедрять и вживлять в них. Вот Царев — это полезный идиот Кремля. То есть человек, который самостоятельно воспитывался на каких-то собственных представлениях о Советском Союзе, о Российской империи, и эти его представления, возможно, остались бы ничем, если бы не обострение конфликта у нас внутри страны. Это, это вызвало, спровоцировало вот кристаллизацию его представлений, потому что нам очень часто э, внешняя угроза позволяет осознать, кто ты есть на самом деле. Что для тебя является ценностью? И вот на примере Царева я вижу именно это. То есть, возможно, его пророссийская настроенность не была бы настолько сильна, если бы не возник этот конфликт между Кремлем и Украиной. То то он выбрал просто ту сторону, кому было сейчас... Так, да, і от то як ми говорили, обідні можливості варіантів не був настолько прям радикально настроєн до тих пор, поки сама ситуація не обострилась. Як тільки вона обострилась, його сразу же бросило вот в сторону. кремлівську <ривателі> с ним. Разом ми зараз цю фотографію ну э, врячі підібрали. Але Вадим Клісніченко з його прізвищем доволі часто спливало. Тобто, це ще один одіозний, так би мовити, український політик, який навіть закони прописував певні да -да -да. і тривалий час був Верховній Раді, але при цьому він все позиціонує так. Більш інтелігентно, ніж царьов, і вчасно переїхав в Крим. Зараз він там, начебто, якоюсь викладацькою діяльністю займається, там юриспруденція і так далі. Але це людина, яка в серйозний вклад внесла в це все і ну, все, що відбулось в плані з Кримом і війною проти України російською. А що можна сказати про цього персоналу? Ну, смотри, що касається Колесниченка, що касається царів, це люди, які проіграли. Они реваншисты, они ожидают какого-то реванша. Потому что у Колесниченко здесь был свой бизнес, у него был свой вес в партии регионов. Он был очень эффективный функционер в этой структуре. Но в связи с обострением этих отношений, за то, что Янукович настолько довел ситуацию до фарса, этот человек, как и Царев, лишился всего. И теперь он вынужден где-то подбирать какие-то крохи. Но при этом Царев ну, действительно полезный идиот, а вот Колесниченко это опытный политик. Как ни крути. Человек достаточно опытный, он принимал участие в прописывании не только вот этого знаменитого закона Кивалова-Колесниченко. Я не знаток юриспруденции, я не знаю, какие конкретно там, механизмы ну, были. Да. Вот. Но, тем не менее, человек вносил свои собственные законопроекты, человек принимал активное участие в этой деятельности. И просто то, что он заляпался по самые уши, ну, конечно, не настолько он идеален оказался. Ну, властно так. Да. И, и... Но, опять-таки, это не самостоятельная фигура. Когда мы говорим об этих людях нужно понимать, что политик не может быть самостоятельным в принципе, вот, а вот такие люди, как Царев, как Колесниченко, как тот же Кивалов, они не могут быть и в частности самостоятельными. Люди, выполняющие заказ. Иногда они обладают собственной инициативой для поиска своей ниши политической. Да? А давайте я пропишу вот этот закон, который будет соответствовать общей линии партии, который будет удовлетворять интересам Москвы либо будет удовлетворять интересам Вашингтона, либо конкретно Варшавы, либо еще чего-то. Вот задача очень многих политиков состоит в этом. Они вынуждены искать свою собственную политическую нишу. То есть они стают добровольно стают проведниками чьей воли для того, чтобы отримать там властные дивиденды? Ну, некоторые самостоятельно, некоторых реально формируют, скажем так. Если ты мажоритарщик, велика доля того, что, велика вероятность того, что э, тебе придется самостоятельно искать свою нишу. Если ты проходишь по партийным спискам, ну, так, все да, у тебя есть своя роль прописанная, которую утвердили, с которой ты согласился. Ну, власне, если продолжить наш парад зрадников, у нас сегодня заразы идет. А, и Константину. Первую очередь Ну, то есть это одиозный, как его называли, гоблин, довольно часто в ЗМИ и так далее, его прозвище из криминальных часов. Чем что можно сказать про этого персонажа? Другой типаж. Видите, у нас с вами получается ну, очень такой широкий калейдоскоп различных типажей, которые были Да, да. И это Неизбежно, почему? Потому что э, такие процессы, которые происходят у нас, они неизбежно привлекали широчайший спектр самых разных психотипов. Вот если говорить об Аксенове, понятное дело, что это вот прототип Димы Саши Белого mm -hmm. из, из сериала «Бригада». Да? То есть это человек, который в бандитские годы был связан с бандитизмом, связан, потом... с... К успеху шел. Да. связан с нарушением закона, но ему хватило сметки, интеллекта, везения, хитрости, удачи какой-то, для того, чтобы в этой ситуации и выжить, и подняться. Очень мало кому это удалось. Если рассматривать таких знаменитых бандитов 90-х годов, то вся бандитская верхушка, она вся полегла. Вот. Низ практически весь, а вот середнячки, среди них очень многие, ухитрились где-то как-то просочиться в политику, в административное управление, в какой-то официальный бизнес. И вот Аксенов это вот такой человек, то есть, он был в бандитских кругах, он э, ухитрился организовать какой-то легальный, полулегальный бизнес. Этого хватило для того, чтобы остаться на плаву. И э, человек, э, обладая реакцией, очень хорошей реакцией, чутьем и все-таки неплохими организаторскими способностями, ухитрился воспользоваться красотой момента и удержаться у власти. Потому что как ни крути, э, три года он уже рулит Крымом плохо, неплохо, не имеет никакого значения. Он у, у вершины власти в вот той маленькой региональной. Ну, то есть он стал столпом этой оккупационной власти в Крыму. Он, он встроился в систему. А, ну, власне, он был одним из провидников этой с самого начала. Да, то хотя бы умовная легализация в очах ты же россиян, ну, то есть, представники власти. Еще один персонаж, его собрат, так сказать, Константинов. Зараз нам тоже ее покажут, выводят на экран. На скольки вин вы от Аксенова? Ну, это примерно как Плотницкий от Захарченко. То есть, если Аксенов человек, вышедший из бизнеса, да, то Константинов человек, воспользовавшийся своим положением для того, чтобы свой собственный бизнес организовать. Понятно, это люди, которые решили возглавить настроение масс, которые решили воспользоваться моментом, импульсом, вот этим, который был дан. Вот. Но в любом случае, нужно понимать, что люди, вот, вот эти люди, это люди, встроившиеся в систему. А главная их отличительная черта это приспособленчество. По идеологическим э, каким-то вот мотивам, по неидеологическим, ну, то, то не, не имеет значения. Главное, что они встроились, у них получилось, они до сих пор в обойме. Они до сих пор эффективны, они прекрасно себя чувствуют в этой системе. Понятно, у них есть какие-то стрессы, какие-то непонимания. Периодически Путин приезжает в Крым, накручивает всем хвост. Но, тем не менее, э, их никто не снимает, их никто не убирает и не отзывает в Москву, как того же Бородая. Ну так, а власне, якщо ми говоримо ось про лідерів про Росію, ну так чи інакше, це все, по кому ми зараз прийшлися, власне, очі, да. так званий прокурор Криму, а це люди, які, в принципі, є провідниками російської влади, які сприяли агресії проти України. Багато хто дійсно говорить, що вони були кон'юнктурниками, їх вчасно використали, тому що вони загравали і, можливо, проводили певну ідеологію про російську і до того, і вони стали, так би мовити, природніми зрадниками. А якщо говорити про саму Росію, там є такі. персонаж, прекрасный, как Кадиров. Ну, Хотелось бы пару минут, у нас осталось поговорить mm -hmm. про него. Он прошел все шлях раньше. Он він тоже він воевал своего часу. Его батько, он, так бы говорить, спадковий берез с Россией. А потом они резко стали представниками российской власти и главными провідниками на Певничном Кавказе влады Путина. Что можно сказать про цього персонажа? Все, что касается Кавказа, нужно изучать просто под микроскопом. Потому что э, очень сложные этнические образования, очень сложные национальные моменты. Что можно сказать? Ну, Во-первых, человек получил э, власть по наследству. После смерти его отца власть перешла к нему. То есть фактически в этом плане Россия поддержала уже устоявшиеся определенные э, кавказские законы, кавказскую ментальность. То есть передача власти по наследству не демократическая процедура. Даже Путин пришел, ну не совсем так к власти, а Кадыров пришел именно таким образом с разрешения Москвы. Вот. То, что он воевал, но опять-таки мы это знаем. Ну, ос... ну, да. и да, и Мы не знаем, насколько он был успешным, эффективным. Мы знаем, что самые-самые яркие чеченские лидеры, которые воевали с Россией в Первой и Второй чеченской войне, они уже не при жизни или не в России. Ну так. Да. То есть остались опять те же самые середнячки. То есть мы видим ту же самую модель, как и бандитские разборки 90-х, то есть самые одиозные были устранены а стали середнячки, точно так же и здесь. Но если говорить про кови модели, насколько он может быть неподконтрольным не в случае чего, на а, ваш но... взгляд? Если нестабильность какая-то, будет в самой Российской Федерации, вот его поведение. Ну, контролировать Кавказ всегда было очень сложно. Своя ментальность, свои особенности. И чеченцы народ гордый. И то, что Кадыров поддерживает Путина, не делает его не чеченцем. То есть это все равно такой же гордый человек, с, э, горделивый, со спесью, с взрывным характером. Поэтому, ну, как только изменится ситуация в сторону Чечни, он, точно, он станет президентом независимой Чечни. Я в этом совершенно не сомневаюсь. Если ему позволят, если его не уберут из Москвы или откуда-то из Грозного. -то, вот. ну, ну... то есть этот человек контролируем только до тех пор, пока э, Москва платит э, ну, дань. Чечне да, дань, да, скажем так. То есть распределяет федеральные средства. Ну, власне, на жаль, наш ефірний час фактично вичерпаний. Сподіваюсь, було цікаво. Ми пройшлися по таких самих яскравих персонажах. Обіцяємо і надалі розглядати ось з різних боків ті процеси, які зараз відбуваються в нашому суспільстві. У нас був гостях Валентин Кім. Дякую вам за ефір. До зустрічі. Спасибо.